баскетбол становится другим, более скоростным. И тренера, которые работают во взрослых командах, уже видят ошибки где-то на начальной стадии, которые не дорабатывают детские тренера. Им бы, конечно, лучше было, если бы научить тренеров и правильно сразу начинать обучение с детского возраста. К ним бы приходили уже дети с правильными движениями, прыжками, ускорениями. И когда это все, конечно, с детского возраста, чтобы потом не переучивать, оно потом эффективнее в дальнейшем будет сказываться на игроках и на их подготовке. Поэтому это очень полезные уроки для нас. Где-то мы используем свой опыт, но то, что нам рассказывают, я себе очень много подчеркиваю.